Вот ответь, ты когда последний раз весь день трезвый ходил? Лев, я тебе так прям сразу не скажу, вот. Надоели скучные интервью? Переходи на канал Дениса Ковальского, который с жестким юмором берет интервью у топовых звезд. Ревы, Билана, Глюкозы, ну и так далее. Очень много смешного, звездные зашкварные истории. Короче, жестко и весело. Сейчас на канале крутой розыгрыш. Каждый сотый подписчик получает футболку с автографом звезды на выбор. Каждый тысячный iPhone X. Ссылка в описании. Че ты зыришь, на морковь чистили. Слышь, кулинары, по 3000 скидываемся. Ага, на что это? На новогодние украшения. Чего, Пензы? Какой Пензы, квартира наша? Ты че, мы с тебя весь прошлый год на 300 отметим. Ты тоже штраф за спичную елку, помнишь? Короче, понятно, я сама все куплю, а вы, как всегда, будете Новый год в подвале отмечать. Да хорош, мать, угомонись. Я тебе сейчас без денег такие игрушки захерачу, охренеете. Братуха, где у тебя хлеб? Хлеб? Хлеб. Тя, да что это такое? Ну ты чё? Это этот. Стиль такой. Модерн, ёпта. Братан, попереновский отбой. Чё такое? Морозилка потекла. Да ебить твою мать, ты. Чё ты, братух, справляешься? Нормально всё. Понятно всё с вами. Я пойду дальше эту ванну украшать. Ну чё у тебя опять за фигня? Да ты чё? Old school, you. Мои хотя бы горят. Мои тоже. Да ты чё, придурок? Братух, ну шариков-то надо хотя бы штук 5. А чё вот это? А у меня один, и тот со школы остался. Нахер. Блять. Вот сюда. Вы что делаете? Ёлочку снежком посыпаем. Серым? Ну тип мы в Норильске. Дюд. Это что такое? Ты только не смывай, а то крадет, блядь. Друзья, понравилось наше видео? Подписывайся на наш канал, ставь лайки, комментируй, в общем, участвуй в жизни себя и нас. В одном из предыдущих видосов мы вас просили угадать любимую музыкальную группу за юж. Правильно угадал вот этот комментарий, ему мы отсылаем бабло на баланс. Следующая тема. Отгадайте, что в черном ящике, а точнее в салатовой коробке. Можно угадать на звук. А точнее, дам подсказку. Этим я пользовался последний раз 2 года назад. Кто отгадает первым, тому и кинем баблишко на баланс. Брит. Мимо.